В этом видео мы рассмотрим лучшие на сегодняшний день бюджетные варианты игровых мышек, клавиатур, наушников и микрофонов и соберем из этого лучший геймерский сетап до 15 тысяч рублей по соотношению цена-качество. Досмотрев это видео до конца, ты точно не потеряешь свои кровно заработанные. Меня зовут Земи, приятного просмотра. Рассматривать девайсы я буду из российских магазинов, чтобы можно было пойти и купить прямо сейчас. А также стоит учитывать, что курс доллара в последнее время нестабилен, и поэтому со временем цены из данного ролика могут стать неактуальны. А также нет смысла брать что-то дешевле из этого топа, потому что тогда будет страдать качество девайсов, а оно тебе не надо. И первое, что необходимо любому геймеру, это игровая мышка. Экономить лично я бы на ней не стал, так как в играх мышь будет гораздо важнее клавиатуры. Поэтому экземпляры стоимостью до 1500 рублей сегодня рассматривать не будем. И лучшим, по моему мнению, до 2000 рублей будет Ardor Gaming Fury с разрешением датчиков 12400 dpi, сенсором Pixar 3327 и частотой обновления 1000 Гц. По отзывам мышь достаточно приятно лежит в руке, и в целом качество сборки за такую цену топовое. Также можно взять Logitech G102. Отличия от Ardor Fury у нее немного. Например, провод немного длиннее и максимальное количество DPI всего 8000, но для комфортной настройки и этого будет достаточно. Но это все при условии, что ты найдешь ее примерно за тот же прайс, что и Ardor. И еще один нюанс. Форма этой мыши подойдет не всем и не каждому, поэтому перед покупкой лучше приди в любой ближайший магазин техники и пощупай ее. А если бюджет немного больше, хочется взять беспровод, и ты ничего не имеешь против дырочек, то рекомендую приобрести грызуна от Dark Project модели ME4. Стоит он около 4-5 тысяч рублей, но имеет уже более солидные характеристики, такие как максимальное количество DPI 26000 и самый топовый сенсор на сегодняшний день Pixar 3395. А весит этот малыш всего 74 грамма, что не очень-то и много, но при этом способен держать заряд аккумулятора до 60 часов. Модель Dark Project ME4 я использую уже почти 2 месяца и с уверенностью могу рекомендовать его к покупке. Следующее, без чего невозможно играть, это, конечно же, клавиатура. Выбор хороших вариантов в ценовом сегменте до 5000 рублей не очень большой. Мембранки сразу же отпадают, потому что true геймеры играют только на механике. И тут лучшим бюджетным вариантом будет Red Square KRX TKL на гемс переключателях. В данный момент в DNS эта клавиатура стоит чуть меньше 5000 рублей, а на Озон можно найти еще дешевле. Конкретно этот вариант в расцветке Hyperon на гемс Sapphire я урвал всего за 4600 рублей. За эту цену я получил неплохо смазанные с завода свечи и стабилизаторы, и в целом могу сказать, что клава достаточно топовая и однозначно заслуживает твоего внимания. Из недостатков можно отметить разве что отсутствие шумки и хотсвапа. А также, поскольку это TKL клавиатура, то есть форм-фактора 80%, то отсутствие цифрового блока тоже может стать для кого-то минусом, как, например, для меня. Но если сравнивать ее с моей клавой за 16 тысяч рублей, то она однозначно лучше по соотношению цена-качество. В общем, это топовый девайс за свои деньги, точно так же как и KRX TKL Classic, который стоит не намного дороже. А теперь пару слов о клавиатурах, которые немного не вписываются в наш сегодняшний бюджет, но также являются имбой за свою цену. Если хочется дорого, богато, шумку с завода и чтобы нумпад еще был и цена 8000 полностью устраивает, то тут могу порекомендовать Ardor Guardian. А если ищешь самую топовую клавиатуру за 10 тысяч рублей, то это однозначно Dark Project KD83A. Прямо сейчас, во время монтажа этого ролика, я наткнулся на Adjust AK820 за плюс-минус 3000 рублей на Озон. У этой клавиатуры достаточно хорошие отзывы, но лучше ли она, чем Red Square KRX TKL, я сказать не могу, поэтому в топ включать не буду. Но ты, если что, имей в виду, а я, возможно, в ближайшее время сделаю на нее обзор. Мышку и клавиатуру мы уже подобрали и потратили на это 6300 рублей. И это значит, что на наушники с микрофоном у нас остается всего 8700. И теперь главное понять, насколько сильно тебе нужен микрофон, потому что встроенный в наушники не даст тебе такого же хорошего звука, как любой бюджетный. Если отдельный микрофон не нужен, то смело бери уши Razer Black Shark V2X. Если же встроенный микрофон не твой вариант, то тогда уже бери Fifine H6. На данный момент они стоят всего 3700 и за эти деньги тупо лучшие. Также есть возможность менять пресеты, включать-отключать микрофон и звук 7.1 со внешней звуковой карты, что достаточно удобно. К слову, 7.1 в этих наушниках мне не очень зашел, без него звучит немного лучше, но это мое мнение. Сам микрофон же вставляется через 3,5 мм джек и звучит следующим образом. Сейчас вы слышите, как звучит микрофон на наушниках Fifine H6 без обработки. Как по мне, за такие деньги достаточно неплохой звук. За цену на 100 рублей дороже можно взять неплохой вариант Ardor Gaming Edge. Если же ты решил, что отдельный микрофон тебе все-таки нужен, то тут выбор немного проще и надо брать Fifine. За 2-3 тысячи можно взять неплохой конденсатор на 680 или 669B. Но если комната не обклеена поролонкой, то на записи могут быть слышны шумы. Сейчас вы слышите, как звучит микрофон Fifine K669B за 2000 рублей с Озона без обработки.
А если есть порядка 6000, то однозначно рекомендую уже динамический Fifine K658, звук которого вы слышите на протяжении всего этого видео. Также к любому из этих микрофонов лучше приобрести кронштейн. Например, сейчас самый дешевый вариант в DNS Maona Armstand за 1100 рублей. За его качество ручаться не могу, так как сам пользуюсь стойкой от Fifine, но даже с ним тебе будет гораздо удобнее пользоваться микрофоном, да и места на столе он занимать не будет, не говоря уже об отсутствии вибраций. Наш бюджетный сетап почти собран, и осталось купить только коврик для мышки. Тут бы я не стал сильно заморачиваться и купил то, что больше нравится. Если места на столе не очень много, то можно взять самый простой маленький коврик. Но если же есть возможность купить полноценный ковер на весь стол, например от Ardor за 1-1500 рублей, то лучше так и сделать, ведь и работать станет гораздо приятнее, и рабочее место сможешь приукрасить. Интересный факт, в DNS продаются ковры с покрытием из стекла и металла для более точного позиционирования курсора, как уверяют производители. Правда, стоит ли оно того или нет, я не знаю. Подводя итог, если нужен максимально бюджетный сетап, то лучшим решением в 2024 году на данный момент будет взять мышь Ardor Gaming Fury, клавиатуру Red Square Kerex TKL, наушники Fifine H6, либо же Razer Black Shark V2X, и если нужен микрофон, то Fifine 669B. Напиши в комментариях, какой сетап собрал бы ты, также можешь посмотреть эти два ролика, подписаться на канал и поставить лайк. С тобой был Земи, пока!